Всем привет! Сегодня я был Крученко. Все мы по посмотрим на моих монстров из деталей. Каких убрали. Просто я взял с Википедии, где монстры сейчас с Ну, все. Все логопедии и игров. И я взял монстров из другой игры. Только она нет. Ну я как-то сейчас создам игру. Два игр. начально у нас будет Джо Исман, Регин, А еще два хотим добавить. Чтобы... Вторая игра, ну, третья игра уже будет связана с Гром 70. Все игры. И вот, первый монстр это... Ну, называй, ну, без птиц у нас три монстра. Вот. Сейчас он видит обычную. Обычную. А сейчас без птиц. Этот монстр будет называться крокодил без птиц. А я только тогда буду открыть рот и закрывать, что его зазвал звук вот так. Машинка хоть кушает. А второй монстр, это у нас будет называться Силквирц. Там я, их богато. Первая птица. Я еще на маленькой версии есть. Это вот я хочу на пиновидно. А на штуке будут стукать. Вот так. Второй монстр это уже труба. Он будет звучать как обычная труба. Послушайте. Третий мусор уже у нас будет спевать. И он будет так спевать. Четвертый монстр у нас будет чать по палке. Ну, Зох не такой я какой-нибудь. И последний монстр. Я было спевать только хором всю песню. Спасибо за просмотр и всем пока! Сейчас покажу без осёгого. Кстати, я буду стирать это в киномастере название просто.